Илья Алексеевич, можете рассказать пару слов для Украинформа об открывающейся сегодня выставке? Значит, выставка... Выставка посвящена сегодняшней дате. Сегодня исполняется ровно 50 лет со дня выхода человека в открытый космос. Это был Алексей Леонов. И он еще участвовал в той очень интересной программе, в первой программе совместно с... с такой США, тогдашняя конкурент в нашей погонке по освоению космоса, программа «Слеза полотна». И в этом году исполняется у нас рутинная программа, поэтому как бы представлены два направления. Это выход Лиона в космос, и программе Союза Полон. Вы... Кроме того, здесь представлена ну как, попытка передать дух той эпохи. То есть а ничто не передает сильнее дух той эпохи, как предметы именно настоящей предметы той эпохи. Это, конечно, и газеты и журналы. Причем журнал не обязательно космический или технический, а просто обычно там Украина, крестьянка, работница, боевец, пионерия, все. Все было космос. Космос был везде. В том числе и вот в стеклянных витринах, это и сувениры тех лет, это и даже самые обычные бытовые предметы, как спички, просягали, ложки, тарелки, подстаканники, школьные появились там даже пеналы, ручки, карандаши, там зачинки ну, все было связано с космосом. Космос был везде. И вот мы пытаемся передать дух той эпохи, эпоху, в которой мы жили. Ну, собственно, раз которой мы встретили эту дату выхода в космос. i